2020 год был годом 75-летия победы советского народа в Великой Отечественной войне. Это знаменательная дата, и очень много было сделано в стране и в Республике Башкортостан. Вот в связи с этим юбилеем был указ президента нашей страны и указ главы республики по этому поводу. Вся страна отмечала, и много было сделано в творческом плане. И вышли целый ряд книг. Вот вышла большая книга «Башкортостан в горниле Великой Отечественной войны» 1941-1945 годов, легендарная 16-112 башкирской кавалерийской дивизии. И вот эта книга тоже повторное издание «Подвиги их бессмертны» о героях Советского Союза, героев Российской Федерации. Эти книги сыграли важную роль в формировании, сохранение историко-культурного наследия, мужества и героизма людей нашей страны в годы Великой Отечественной войны. Вот если вот взять вот эту книгу, то эта книга, я являюсь автором, «Башкортостан в горниле Великой Отечественной войны» 41-45 годов. Это комплексный, огромный труд. Здесь изложены основные параметры победы народов Башкортостана в общую победу в Великой Отечественной войне. Республика в годы войны создавала 10 дивизий, 10 отдельных полков, 4 бронепоезда, 2 бригады. Башкортостан в годы войны отправила 575 тысяч человек на фронт. В годы Второй мировой войны вообще 700 тысяч человек. И все эти соединения, дивизии формировались за счет людских и материальных ресурсов Башкортостана. Колоссальный вклад имеет Республика Башкортостан в годы войны. Здесь изложены материалы участия женщин, тоже в годы Великой Отечественной войны, некоторые проблемы эвакуации, подготовки военных кадров в Республике. Башкортостан в годы войны был кузницей военных кадров. Это комплексный труд для учебы, особенно для школьников, старшеклассников, да и для всех ветеранов. Эта книга является основой, потому что это многолетний труд. А эта книга, легендарная 16-я 112-я гвардейская башкирской кавалерийской дивизии, создана была на основе предложения главы республики. Вот он мне поручил эту книгу подготовить, потому что здесь вначале идет тетрадь из Донбасса. Он ездил с рабочей командировкой в Донбасс, и там привез документы, которые сохранились у населения поселка Петровское, которые там люди являлись свидетелями, как шли бои, когда наша дивизия оказалась в окружении, и люди многие погибли. Местные жители оказывали помощь, поддерживали, хранили, прятали от немцев наших бойцов, собирали документы. И вот они, как реальные свидетели, оставили свои воспоминания. Эти воспоминания вошли сюда. И в этой книге есть еще отдельная статья о генерале Шаймуратове, исторический формуляр 112-й башкирской кавалерийской дивизии и 16-й гвардейской кавалерийской дивизии, потому что сначала она была 112-й, потом стала на войне 16-й гвардейской кавалерийской дивизии. Вот здесь и боевой путь, и боевые действия по дням этой дивизии. Вот поэтому эти книги, они важны для формирования патриотического движения, патриотизма подрастающего поколения, и особенно для ветеранского движения, для работы с молодежью. В общем, я рекомендую их изучать, приобретать и работать. На основании этих книг в последующем можно и исследовать вклад своего района, города, населенного пункта, своей семьи. Здесь можно находить подробные какие сведения, касающиеся мужества и героизма конкретных людей. В целом, это история военной славы Башкортостана.